Всем привет, друзья! Наконец-то этот день настал, мы снова начали делать ремонт. И сейчас у нас идет этап гипсокартона. Сегодня завозят материал. Грузчики, конечно, поднимают гипсокартон на 7-й этаж. Это не очень легко, я вам хочу сказать. Погода у нас сегодня что-то не очень, как-то пасмурно, как-то болит голова, я хожу такая вот, шатаюсь, состояние нестояния, непонятно от чего, наверное, давление. Показываю вам материал, который привезли. Это крепеж для профилей, много коробочек вот таких вот шурупчиков, большие, такие вот маленькие. Сколько коробок. Здесь еще вот целый кулек. Вот такой швидкий универсальный пеноклей. Клеить за 60 секунд. Так, сейчас вам. Вот гипсокартон. 32 листа. Грузчики носят по 2 листа на 7-й этаж. Конечно, да, работа. И это сами профиля. Уже занесли. Какие-то вот деревяшечки. Мы уже встречались с мастером, все обговорили. И вот получаем сегодня материал. И завтра он уже будет приступать к работе. Друзья, наконец-то наступил этот день, у нас начались работы по гипсокартону. Сейчас вам покажу часть проделанной работы. Мастера работали один день, сделали вот профиля, набили в нашей с Антоном комнате. Уже нарисовали рисунок, который здесь будет. Я вам потом все, конечно, покажу. Вот эта комната платошика. Здесь также вот уже готовы профиля. Гипсокартон уже набили. Но, конечно, в нашем ремонте все просто не бывает. Возникли некоторые такие вот небольшие проблемы с электрикой, который не доработал наш электрик. Но наш электрик уже в другом городе, и он, к сожалению, уже это сделать не может. Поэтому мы сейчас ищем других электриков. Проблема в том, что нам нужно дошить кабель на подсветку и вставить в наш щиток трансформаторы на LED-подсветку. Также сделали потолок в кухне. Потолок здесь будет ровным. За один день, конечно, проделано очень много работы. Итак, второй день работ по гипсокартону закончился. И мастера проделали вот такую работу. Сейчас вот так вот выглядит потолок в нашей спальне. Красота. Уже сделали вот такой узор. Кстати, у нас работает 3 мастера. Так, сейчас покажу вам платошика комнату. Вот так она выглядит. Сейчас с другой стороны покажу. Кладовую мы изначально также одну стену хотели вот эту вот зашить гипсокартоном, но потом мы передумали и зашьем только вот такой вот небольшой кусочек. Здесь будут включатели, а остальную вот стену они ее разобрали, ее зашпаклюем и все. Так вот подумали и решили не терять лишние, так сказать, вот лишние сантиметры. Сегодня к нам приходил новый электрик. Мы с ним уже все обсудили. С Антоном купили трансформаторы, он привезет кабель и уже будут вместе с гипсокартонщиками решать эту проблему. Ну, думаю, что все будет хорошо.
И мы пришли. Сейчас вот сделали, у нас вот появилась дверь в ванную. Ну, так сказать, не дверь, а вот такой вот проем. Часть вот гипсокартоном уже зашили, набили профиля. Свет здесь не очень. Сейчас с этой стороны покажу. Вот. И здесь будет будущая дверь. И, конечно же, у нас не бывает без сюрпризов. Антон смотрит вверх, а нам в ванную также зашили гипсокартоном. Мы об этом не договаривались, потому что мы здесь хотим сделать натяжной матовый потолок. И пришли, конечно, были очень удивлены, потому что все-таки это материал, вот они немножко уже, так сказать, подпортили. Но я думаю, не особо, его можно еще где-нибудь применить, но все равно на это, наверное, ушло где-то часа 2 работы. За это время они могли сделать другую работу. Мы уже позвонили мастеру, обрадовали его. Ну, он сказал, ну что ж, разберем. Так что вот такие дела. Итак, друзья, еще один пункт ремонтных работ выполнен. Ставлю галочку. Гипсокартонные работы закончены. И, конечно же, я вам сейчас все подробно расскажу и покажу. Вот так сейчас выглядит потолок в Платошика комнате. Мы решили его сделать вот такой вот формы. Он прямоугольный, но углы мы решили оставить не острыми, а вот таким вот образом немножко их сгладить. Получилось даже очень красиво. Ну, конечно же, когда это все зашпаклюется, покрасится, повесим такую красивую люстру, это будет смотреться намного красивее. Вот так это все выглядит. Там будет LED-подсветка. Потолок в каждой комнате имеет 2 уровня. Вот это вот первый, а вот это вот второй уровень. Изначально мы хотели вот эту вот стену Платону также обшить гипсокартоном, но как-то оно сразу не пошло, и мы решили ее не обшивать. Поэтому просто ее заштукатурим и все. И здесь вот сделали для штор, для гардин, чтобы было удобно вешать и чтобы ничего не было видно. Все было спрятано и было все аккуратно и красиво. Так, пойдемте дальше. Я думаю, вы все поняли, как здесь выглядит потолок. Вот так все это выглядит. Вот таким образом. Далее перехожу в кладовую. В кладовой мы просто сделали ровный потолок. Изначально хотели вот эту вот стену также полностью обшивать гипсокартоном, но тоже изначально все не пошло. Мы решили ее полностью не зашивать, немножко вот кусочек. Здесь там у нас какие-то что-то связано с электричеством, какие-то блоки. Будет здесь вот включатель. И мы еще решили здесь не зашивать гипсокартоном, потому что это у нас будет, так сказать, половину кладовая, половину гардеробная. Я буду здесь хранить закатку, поэтому нам нужны такие прочные полочки, чтобы они очень хорошо держались. Поэтому решили оставить родную стену. А кусочек вот зашили, чтобы было все ровненько с этой вот стеной. Так, плавно перехожу в нашу с Платоном спальню, в нашу комнату. Нам с ним захотелось сделать вот такой потолок. Такой вот фигурный. Очень нам понравился он. Сейчас вам так вот покажу. Также вот 2 уровня. Будет LED-подсветка. Как по мне, для спальни такой потолок вообще просто чудесно. Вот так это все смотрится. Здесь немножко больше, конечно, вот это вот расстояние оставили, потому что будет шкаф. И уже от шкафа уже вот делали фигуру. Вот так смотрится в нашей спальне потолок. Я, конечно, представляю себе, как это будет все смотреться в готовом виде. Будет красота. Так,
мы с вами плавно переходим в зал. Вот зал. В зале мы решили сделать классику, сделали прямоугольный потолок. Строго и красиво. Вот такой получился потолок в зале. Все сделано очень аккуратно, ровненько. Конечно, квартира уже не похожа на ту квартиру, что была раньше изначально. Много работ уже сделано. Гипсокартон, конечно, уже поменял вид квартиры. Обшили проем на кухню, чтобы можно было его заштукатурить. Потому что мы еще не знаем, будем ставить двери, не будем. Чтобы не было видео удобно снимать, чтобы не было лишних шумов, мы планируем, конечно, дверь поставить, а там уже как получится. Все ровненько, хорошо обшили, зашили. Кухня. В кухне также ровный потолок, потому что здесь будут шкафчики, холодильник. Я так подумала, что на этом маленьком кусочке что-то рисовать. Поэтому мы решили с Антоном просто сделать ровный потолок. Будет центральный свет, подсветка будет, и будет очень красиво. Вот так все выглядит. Здесь тоже будет телевизор, холодильник, поэтому останется небольшой кусочек и все. Так, идем с вами дальше. Ну, вот этим вот работам я вообще рада. Посмотрите, как у нас теперь смотрится коридор. Ну, так сказать, маленький коридорчик. Обшили полностью стену в зале. Также вот здесь положили минвату. Минвата такая хорошая. И я вам хочу сказать, уже действительно вот вечером сосед играет на электрогитаре, и уже не так слышно. Шумоизоляция, конечно, есть. Такие вот легкие такие вот звуки. Вот такая стена. Потолок здесь ровный. И этот потолок вот из залы плавно потолок переходит такой вот в этот вот длинный коридорчик. Ну, так сказать, для нас он всегда останется коридорчиком, хотя это уже полностью зал такой большой. Так, здесь у нас вот таким образом смотрится входная дверь, все обшили. Я вообще вот этой работой я очень довольна. Посмотрите, все обшили здесь. Такой вот небольшой угол сделали, такой короб, видите, для двери, чтобы можно было обшить ливневку вот таким образом. Антон изначально не хотел, чтобы здесь был вот такой вот угол, он сразу хотел, чтобы здесь было вот так вот сглажено. И для этого пришлось немножко вот обшивать дверь, чтобы получился вот такой вот сглаженный угол. Ну, мы сразу согласились, здесь газоблоки сверху также вот зашили гипсокартоном, теперь их заштукатурят и будет красота. Поставили вот щиток, дверцу на электрический щиток. Вот так он теперь выглядит. Поставили такую вот рамку. Красота. Также у нас появилась стена в ванную, фальш-стена. Сделали ее из гипсокартона. В этой вот части сделали закладные такие вот деревянные бруски большие, чтобы с той стороны можно было повесить полочки. Да и с этой стороны, может, что-то повесим. Это уже будем смотреть по ходу. Стена появилась, и вот дверь, проем для двери. В ванной мы ничего не делали, хотя нам зашили потолок изначально, но мы пришли, сказали мастерам, что здесь мы не собираемся обшивать. И они говорят: хорошо, все снимем, все разберем. Поэтому вот все разобрали. Сейчас вот с этой стороны покажу.
Вот так это все выглядит. Также мы решили проблему с электрикой. К нам приходил новый электрик, убрал полностью весь кабель во всех комнатах под LED-подсветку и проложил новый, более мощный кабель. Для того, чтобы LED-подсветка хорошо и ярко светила по всему коробу, потому что старый кабель, он был менее мощный. Также мы с Антоном вот купили трансформаторы, но в этот раз электрик пока их не установил, попозже установит. Гипсокартончики оставили здесь вот под щитком пустоту. Щиток открывается, убирается рама, здесь вот внизу вытаскивается, подключаются трансформаторы, и они очень легко опускаются в вот эту вот пустоту. Если, не дай бог, что-то вот с ними случится, они будут в легкой доступности, достали их, поменяли или отремонтировали и снова опустили. Все легко и доступно. Так что нету нерешаемых проблем. Все всегда можно решить и исправить. Так как мы решили не зашивать гипсокартоном стены в кладовой и в платошико-комнате, нам новый электрик сделал штробы в стене, так как изначально они должны были быть в гипсокартоне. А если, соответственно, гипсокартона не будет, то эти штробы будут в стене. Вот, сделал он такую вот дырку под чашку. Это в кладовой штроба идет. И в платошико-комнате. Также вот сделал штробу, проложил вот кабель в штробе и сделал дырку. И также этот электрик, он все повставлял чашки и все замазал. Так сказать, доделал все хвосты. Проделанной работой мы с Антоном очень довольны, нам все очень нравится. Мастера сделали все, о чем мы их просили, и сделали так, как мы этого хотели. У нас работало 3 парня, они работали с 9 утра до 6 вечера, и всю работу они сделали за 5 дней. Все сделали аккуратно и красиво. Я уже поубирала, Антон повыносил весь мусор, и квартирка, конечно, выглядит сейчас очень хорошо. А я надеюсь, вам понравилось это видео. Напишите мне в комментариях, что вы думаете о проделанной работе. Оставайтесь вместе со мной. Впереди будет много интересных видео. Всем спасибо за просмотр, всем пока и до новых встреч!